Это программа «Донбасс. Реалии» на Радио Свобода. Я, Алексей Мацука, приветствую вас. В сегодняшней программе будем говорить о том, наметился ли мирный выход из политического кризиса на Донбассе и какие угрозы могут возникнуть внутри страны. Смотрите в нашем выпуске. Почему повысился уровень криминала в серой зоне? Безработицы ходят, воруют, подачам тащат все. Зачем дружинники в камуфляже работают в зоне конфликта? Был, как говорится, беспорядок военных. Командиры их не сильно держали. Чего пытался добиться полк АЗОВ своим маршем в столице? Мы вынесем эту раду и АП. Пройдут ли в Донецке и Луганске выборы в органы местного самоуправления в этом году? Этот вопрос неоднократно обсуждали участники Минской группы на переговорах. А 20 мая свое отношение к возможным выборам на неподконтрольных украинскому правительству регионах Украины высказали и украинские националисты. Около двух тысяч человек собралось в 9 утра около монумента Родины-Матери. Людей привозили централизованные из всех регионов Украины. В основному молодь проти того, щоб депутати та влада наша прийняла закони по Донбасу згідно плану Мореля, щоб провести вибори, там амністувати сепаратистів. Ми вважаємо, що ці збройні угрупування не мають мати причетності до парламенту. Вони Вибори не мають відбутися. Ми не маємо допустити цього. Ну там же вибори будуть не в Верховну Раду, якщо будуть, а в Донецьку міську раду. Але це суттєво, це, це частина нашої держави. Донецьк – це Донецьк, Донецьк – це Україна. А чому ви проти саме такого процесу? Чи це Тому не буде що це легалізація цього всього процесу, і ці люди потім будуть тут ходити по нашим містам на, на, на загальних підставах і будуть мати легалізовану свою позицію? В 10 утра сторонники военизированного полка Азов выдвинулись колонной по направлению к Верховной раде. Украина! Главное требование собравшихся не проводить выборы в Донецке и Луганске до тех пор, пока не будет полного контроля над государственной границей с Российской Федерацией. Основное задание – это марш на справді, про проте, що Україна не хоче капитуляции і що вона бачить. Что сдают, и этого не все. Лидер Азова Белецкий добавил, что считает, что не только Украина должна выполнять пункты, которые указаны в минских соглашениях, но и Российская Федерация. Дело в том, что согласно минских соглашений, одно из условий проведения выборов в органы местного самоуправления в Донецке и Луганске. Однако в украинском обществе очень много недовольных этим решением и алгоритмом действий. Движение в центре Киева пришлось перекрыть. Люди, спешившие по своим делам, наблюдали за происходящим с телефонами в руках. Вы поддерживаете или нет проведения выборов в Донецке и в Луганске? Поддерживаю. Но они против. Так, а я думаю, что войны не было, так можно быстрее бы сделать. Я не знаю, как лучше. Я считаю, что лучше бы выборы и, и жили бы все нормально. Жалко, столько погибнет всех я выборы наделил. надо прекращать эту войну. Она не прекратится. А выборы, не это сдача. не прекратить? Это, это сдача, это сдача Украины. Мы же прекрасно понимаем, кто будет выбирать с оружием. Во время шествия участники поджигали фаеры и дымовые шашки, создавая плотную дымовую завесу. Кульминация происходящего случилась у здания Верховной Рады Украины. Вот, бардак, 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 спина в спину. Если они будут видеть нас, если они будут знать, что в разі спроби проведения таких зрадницьких выборов, мы вынесем эту Раду и АП и знайдемо новых депутатов. На некоторое время пространство перед парламентом затянуло дымом. Несколько тысяч участников акции не решались войти в здание, назвав акцию лишь предупреждением для властей. Марш Азова вызвал негативную реакцию группировки ДНР. Один из спикеров сепаратистов Денис Пушилин заявил, что якобы правительство Украины не хочет считаться с ним, то есть с Пушилиным, и именно поэтому, мол, прошел марш националистов. На телефонной связи со студией «Радио Свобода» политолог-аналитик сети «Опора» Александр Клюжев. Александр, добрый день. Насколько соответствует действительности заявления Пушилина о причинах марша, что вот якобы националисты здесь разгул устроили в городе Киеве? Я думаю, нам вообще не стоит э, обращать внимание на заявления на представителей э, незаконных мероприятий, которые касаются внутриполитической жизни э, Украины. Если говорить о марше Азова, то это результат, с одной стороны, общественной дискуссии, которая идет, на, по моему мнению, очень запоздалая дискуссия. По большому счету, власть должна была инициировать Широкое обсуждение всех проблем, связанных с мирным соглашением, намного ранее. И, собственно, в этом есть существенная претензия к власти, что дискуссия не ведется, и есть видение того, что все можно будет решить в ручном режиме, а вопросы войны и мира, они в ручном режиме не решаются. И по моему личному мнению, в этом есть ключевая проблема нынешней власти. Поэтому, если говорить о эффекте этого марша, то, по моему мнению, власть должна просто сделать вывод, что должны обсуждаться все спектры проблем, и ни одна тема не должна находиться в зоне запрета, в зоне табу, и мы должны обсуждать разные варианты мирного урегулирования, как на экспертном, так и на общественном уровне. Прежде всего, речь должна идти о возобновлении горизонтального диалога между линиями соприкосновения. Имеется в виду люди, которые не брали в руки оружие, которые проживают сейчас в зоне оккупации. С ними диалога, к сожалению, как бы это сейчас ни звучало, никто не ведет, а возможности такие можно найти, определенные а, наработки а, в экспертной среде а, есть, потому что люди а, все-таки и приезжают сюда и, и и сохраняют определенные связи, с ними нужно вести диалог о том, как а, возобновить а, доверие, потому что доверие потеряно не только между государством и теми гражданами, которые м, относятся. Ну, в определенной степени э, негативно к этому государству. Есть уже недоверие и со стороны проукраинских жителей оккупированных территорий к украинскому же государству. И это, и это очень острая проблема. Поэтому, собственно... Сейчас как раз открывается окно возможности обсуждения всего комплекса этих вопросов. Все точки зрения должны учитываться и выноситься государством в публичное пространство. Это мое личное мнение. Я думаю, что это все реалистично. Потому что когда звучит слово амнистия... И никто по содержанию этого термина и про возможные варианты, например, применения амнистии в мирном урегулировании не говорит, тогда возникает только один самый худший вариант, когда кто-то выходит и говорит, что власть хочет легализировать военных преступников. Военных. На телефонной связи со студией «Радио Свобода» Александр Клюжев, политолог и эксперт сети «Опора». Удастся ли сшить заново разделенный войной Донбасс? Пока в Украине сносят советские памятники в рамках десоветизации, на неподконтрольных территориях наоборот ставят памятники боевикам. 23 мая в Луганской области в оккупированном Молчевске открыли памятник одному из лидеров местных боевиков – Алексею Мозговому. Он был расстрелян неизвестными в тылу сепаратистов год назад. Алексей Мозговой руководил бригадой «Призрак», которая базировалась на территории города и активно участвовала в боях против вооруженных сил Украины. Командир «Призрака» открыто конфликтовал с главой группировки ЛНР Игорем Плотницким. На открытие памятника пришли только боевики из вооруженного формирования «Призрак» и местные жители. А вот руководство группировки ЛНР мероприятие проигнорировало. Установка памятника не была согласована с Луганском, а являлась инициативой российских сторонников «Мозгового». С нами на связи политолог, аналитик сети «Опора» Александр Клюжев. Александр, как вы думаете, а что, какая судьба ждет памятник боевику мозговому, если мирный план нормандской четверки, о котором говорит президент Порошенко, сработает? Собственно, если мы говорим о мирном плане, это предусматривает, что возобновляется территориальная целостность Украины, возобновляется правое пространство. И все те люди, которые совершали преступления согласно украинскому законодательству, военные преступления, будут оценены с точки зрения этих положений. И поэтому в культурном пространстве, безусловно, я считаю, таких вариантов нет. Сохранения этих памятников, если мы говорим о тех людях, которые принимали участие в военных преступлениях. Если мы говорим об амнистии и возможности вовлечение часть людей, которые привлекались в деятельность незаконных формирований к мирной жизни, то об этом тоже стоит говорить. И любая, любой государство, кто сталкивался с этой проблемой, этот вопрос решал. С разной эффективностью, но главное, чтобы была стратегия. Пока стратегии нет. Вот представляем себе, что буквально завтра возобновляется специальная целостность. Как мы тех людей, которые не совершали военные преступления, но есть факт, то, что они взяли в руки оружие, как мы их потом вовлекаем в мирную жизнь, чтобы они уже не имели мотивации вернуться к своей незаконной деятельности. Ответа, к сожалению, пока нет. А это не вопрос эмоций, не вопрос хаотических действий, это вопрос четкой стратегии. Поэтому, по моему мнению, все эти памятники это... Не только игра на внутренний рынок, если так сказать, на общественное мнение оккупированных территорий, это игра в том числе и на общественное мнение Украины. То есть у той стороны есть мотивация все больше разомничать людей. И поэтому многие свои информационные или... Так, так, так сказать, культурные проекты, которые они реализуют, они реализуют и на, и на аудиторию э, тех граждан, которые проживают на подконтрольных территориях. Чтобы все, уже невозможен диалог. Невозможен, потому что они, они уже там устанавливают памятники, они уже э, говорят совсем о, о других вещах, они э, строят псевдогосударство. Э, это целенаправленная политика. Спасибо, Александр. С нами на телефонной связи был политолог Александр Клюжев. Судя по всему, в ближайшее время мы станем свидетелями начала процесса политического урегулирования ситуации на Донбассе. Ну а пока что там продолжают работу военно-гражданские администрации, стоят блокпосты и остаются ограничения на ввоз продуктов питания в Донецк и Луганск. Из-за войны осложнилась и криминогенная ситуация. Страдают ли жители серой зоны от разгула криминала, спрашивали журналисты Радио Свобода в поселке Счастье. Я не слыхала, что воровали. Не знаю, но я. Так бы сейчас все знают, если что-то случится. Сейчас, по-моему, нет. Но точно сказать не могу. Работы нету. Работы нету молодым людям. Безработицы. Ходят, воруют, по дачам тащут все. Металлолому принимают. Наверное, не надо принимать бы металлолом этот. Все тащат. Ну, воруют, конечно, но, наверное, не больше. А вообще воруют. Вообще воруют. Мы кто? Украина. Мы советский народ. А раз советский народ, значит, мы воруем все. Так что такого не может быть. это. Воруют, конечно. У меня, например, на квартиру это все обнесли с ног до головы. Ничего у меня не украли ни тогда, ни сейчас. Mm -hmm. Я ничего не могу сказать сейчас нет, наверное. Одно время, вот когда были обстрелы, да, у нас усилились, у нас магазины обносили прям массово, приезжали. Но это было во время обстрела. Сейчас я не сказала бы, что она какая-то серьезно угрожающая. Еще в начале боевых действий от местных жителей поступало много жалоб на разбой, воровство и алкоголизм на передовой. В городах с большим скоплением военнослужащих уже больше года работают военные службы правопорядка. В их задачи входит поддержание армейской дисциплины и контроль за военными. Эффективна ли работа дружинников в камуфляже узнавали наши корреспонденты. Сколько тура, ваши документы. Военнослужащим с повязкой ВСП на плече жители Старобельска уже привыкли. Рассказывают, что именно они помогли навести порядок в городе. В начале боевых действий от поступков военных порой приходилось не сладко. Ну, был, как говорится, беспорядок военных. Мне так кажется. Никто и командовал, ну, командиры их не сильно держали. Сейчас у нас милиция все контролирует, патруль ходит. Спокойней. Сотрудники военной службы правопорядка признаются, за два года конфликта на Донбассе дисциплину среди армейцев удалось подтянуть. Если в 2014-м из-за порой неадекватного поведения людей в форме и с оружием люди по вечерам боялись выходить на улицу, теперь в парках и за полночь можно встретить влюбленных. Они чувствуют нашу поддержку, за нами как бы всегда потребуют допомоги и понимают, что мы им нужны. Насколько по Розмовам з ними і по вчинню. тобто люди прагнуть з нами розмови і хочуть бути з нами відкритими і чисто сердечними. Підрозділи були створені чуть пізніше, ніж почалися бойові дії. в данном регионе, Але разом з тим, на сегодняшний день это уже доконаним фактом, что стан правопорядка дисциплины покращився скажем, в геометрической прогрессии с момента, когда начали функционировать військові комендатури в зоне АТО. Основной из нарушений, которые пресекает военная служба правопорядка – употребление армейцами алкоголя и незаконный вывоз оружия из зоны боевых действий. Но обращают внимание и на более мелкие несоблюдения дисциплины – к примеру, курение на ходу или несоответствие формы украинскому образцу. Начальник патруля искал кандидатуры, Ваше військове знання. Старший слот. Вариста слота. Ви порушуєте правила носіння військової форми одягу. Військова форма одягу військовослужбовців Збройних сил України має бути українського зразка. Военные службы правопорядка созданы во всех населенных пунктах, где дислоцируются армейские подразделения в Луганской и Донецкой областях. Виктория Лымарь Петр Шкуркин для Донбасс-Реалии Радио Свобода. Два года войны превратили Донбасс в запутанный узел проблем. Получится ли у администрации Петра Порошенко урегулировать конфликт на Донбассе политическим путем? когда и на каких условиях освободят граждан Украины, находящихся в заложниках у боевиков? Прекратит ли Россия поставки вооружений в Донецк и Луганск? Ответы на эти и многие другие вопросы ищите в следующих выпусках «Донбасс Реалии». А сегодня на этом все. До свидания.